Советую подписаться. Я сам. Привет, я говна, FM. Подпишись. Видосы каждый день. Говно FM. Затеял мужик капитальный ремонт и нанял под это дело 2 рабочих, вроде нормальные, не бухают. Приезжает через 2 недели домой принимать работу, ходит, ну просто заебись, все сделано, не придерешься. Заходит в туалет, а там унитаз, блять, к потолку прихуичен. Он, естественно. Это чё за хуйня? А работяга ему. Эй, погоди ругаться, вот смотри. Разбегается, отталкивается от стены, хватается за края унитаза руками, подтягивает к нему свою жопу и начинает срать. Моча с говном, естественно, валится сквозь ноги вниз, падает ему на спину, грудь и лицо, он отпускает руки, шлепается в кучу собственного говна и говорит: Действительно. Вас и хуево сделали, надо подправить.